Умана, умана, Know you get stronger when you get older. Just don't show your shoulders when you get older. The things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. Не, ну ты кабина не уймешься, а? Ты охуел? Ты кто, ебать? Нахуй ты тут маячишь вообще, блядь? Сейчас тебя в лесу закопаем. Малолетка. Отбор заехал. Малолеточка. Отбор заехал. Малолеточка. Так выпили его. Чуть-чуть. Ебать хуйня тут. Братишка, я тебе жилье нашел. Приехали в лесок Сосновый. Погулять, хоть выходной развеяться. Охуела, курва. А по-польски говорите. Что было? Это? Удар мангуста, блядь. Не пизди. Непонятно тут, какие они грибы собирают. Какие хорошие грибы собирают. А, так ты селфи вообще снимаешь? Ну ты борода. Это селфи, это не селфи. Так ты стримишь в лесу или что? Я не понял. Это стрим везду, это Что твое снимаю. табло видно, а этот... Табулетка, блядь. And we've waited for so long for this moment to come. We're so anxious to be together, together in death. Won't you die tonight for love? Baby, join me in there. Won't you die? Join me in there. Я заблудился, блядь. Что, люди не помогут, чи что, блядь? А так иди, этот, дыши в камеру, этот, сильно так, я заблудился, ну вот так, помнишь? Ну ты дебил. Ого. Ага. Сейчас рубашку тебе белую дадут с длинным рукавом. Аккуратно, слышал? Аккуратно прилёг, припей. Грибы запретные. Запретные грибы? Да. У меня есть в кармане парочку. Я уже засушил. Будешь? Ты что, поганки собираешь? Я ганки собираю. Ганки? Гана. Гана, Ну блядь. ты ган. Ганочка. Хачик. Хачико. Смотри. По твое очко заточено. Тут штука погана, валом, просто целые поля. Да, Где же ты вообще нихуя не вижу. где? Вон, ты ж. Ну А, погладай. он хуйня. Это. Они маленькие, блядь, вообще пиздец. Ну. Нет, это нормально. Это уже поджаренное, блядь. Ну да, Сашка так и говорит, хочет нормально. Хочу грибов запретных. Да. Нормально ему. Пиноккио, сука. Что такое, что тебе все не нравится? Ты, блядь, пари еще нахуй в лесу, блядь. Тут дети спят, нахуй.
А шо, блядь? Какие-то аборигены, сука. Панду, блядь, кунг-фу, сука, разбудишь. Смотри, какая хуйня, блядь, иголочка. Как раз можешь садиться, очко себе шикотить. Сука, демон. Ты там тебе там рвешь что-то. Ой, блядь, сука, зверье. О, Зоя, ну как ты это делаешь? Он вот как уверенно, он это делает. уверенно. Я он- знаю, он находит Челопух, грибы, сука. блядь, всю жизнь. Мох снимай. Снимай штаны. Сниму мох, ебать. Да, это этот же, да? Это этот же, да. Полетел как в сторону. О, Сокол, сука. вот. Это это боровики. Вот, Это буравчик. видишь, вот боровиков сюда до хрена надо. Боятся. Везде посрезали. И вообще подрезочку подрезали. Ну, надо сегодня пивка въебать, да, Леш? Да хрен его знает, я от него так что-то срушу, блядь. Взять какое-то другое. Да, какая разница? Ну, взять обычного, ну, не вареного, А, ебать, это... а Пареного, ебать, порошкового. пареного, обычного. запаренного. Ну, дружненько, ну, натурально, это вышло. Кстати, там, Ты что, я охуел, думаю, сука? кинематограф. Поебало нас включать. Как ты можешь, блядь, еще говорить такое, ебать? Да он своему корешу можешь не стучать. Слышишь, он вообще буйный. Вот. Жирный. Жару, так сказать. С пылу жару приготовленные, да? Да, жареный. Это, сделай омлет просто ногой, ебани его. Из 2 яиц могу прямо сейчас. Нет, Таня, неси мои. Дочи. из 2 яиц с грибами, блядь. С грибом можно, Да, чтоб много не искать сразу. Грибком, блядь. грибком? Ты что, блядь, ебанулся? С нахуй? грибком, сука. Ебать ты чехол, сука. Ты нормально попал. Обстрел, ебать, погнал.